Tina kosa kufanyishia. Eti chenes eti wapaslani ya paluchi blaga slani. Alléluia. Babike, parce que par exemple quand dans le cola, une révélation. Et mon c'est du mot boy. Tu es eta activité. Quand on juste pas que les coups sur. Quand Jesus bin la Christie. Ma cameli nous pour la vie na ngai. Sur l'état espagnol as glatibia tvai Jesus la. Et mon c'est du mot oh ya munene. Когда velike atkravienie paluchi. Pour somba mi ngai na yo. Я искупление нашего. Потому что мы находились как раз в порабощении. На кресте он начал потихоньку освобождать узников. Все, что было в Эдеме. À cause du péché adamique. Из-за того, что произошло первородный. То, что сатана захватил у тебя. Иисус на кресте говорит: Жорж, возьми обратно. Он начал каждому человеку свое благословение. Поэтому он провозгласил 7 слов. У нас только видение. Мы еще не дошли до корней нашего послания. Пишите дальше. La parole pour Jésus qui c'est la croix, elle forme une progression. Elle peut être répétée comme la révélation des bienfaits rédempteur pour l'humanité. И может как раз наставить нас как искупитель всего человечества. Откройте скобки. La volonté rédemptrice de Dieu est de montrer dans la mort de Jésus-Christ. По смерти Иисуса Христа. Donc, sans Jésus, без Иисуса, мы с тобой несчастны. Поэтому, когда в Эдеме Адам согрешил, Иисус как раз отправил зверь к нему. И он взял шкуру от этого зверя, от Адама и Евы. Иисус не взял, Господь не взял крест. Потому что это было уже утаено, а Господь это показал потом. Но когда в нашей жизни пришел Иисус, Господь повелел ему подняться на крест. Здесь мы видим христианство или религия. Адам, когда согрешил, он взял тогда мешок и покрыл себя. И после того, как солнце поело, осушилось. Это и есть религия, это образ религии. Сегодня у нас оправдание по-разному. Но ты согрешил уже. Но после этого ты стараешься оправдаться. Но в христианстве у нас есть время искупления, время благодати. Благодать была как раз послана кровью Иисуса Христа. Поэтому, когда я начал потихоньку вам объяснять, я сказал, что мы дойдем до корней этого послания. Аллилуйя. Сейчас вторая семерка. Мы сказали, что первая семерка образует chiffre parfait, complet. Это число, совершенное число, полноценное число Святого Писания. Сейчас мы затронем вторую семерку. 7 chez les Hébreux. 7 у евреев. Если на самом деле ты являешься евреем, тогда послушай вторую семерку. 7 chez les Hébreux. Un nombre sacré par excellence. Un nombre sacré par excellence. Поэтому в субботу как раз иудеи, даже если они отвернулись от Иисуса в свое время, но для них субботство, это освященный день, потому что они знают важность этого субботства. Аллилуйя. Аминь. C'est la perfection. Это совершенство. Virgule, la plénitude. Запятая и полнота. Deuxième set. Это уже вторая семерка. Nombre sacré par excellence. Это есть освященное число. La по совершенству. La plénitude. Совершенстве как раз это есть полнота. Le calendrier est basé sur 7 chiffres. Как раз на самом деле послание основано на это число. Двоеточие. 7 jours de la semaine. 7 дней в неделю. La 7e année sabbatique. Седьмой субботний день. Du jubilé par 7 ans. По юбилею отмечается в течение 7 лет. Attention, Lévite 23. Как раз книгу Левит, 23 глава. Сейчас мы затрагиваем вторую семерку. Это есть освященное число по совершенству. La perfection, совершенстве. Это есть полнота. Lévite. Давайте прочитаем. Chapitre 23. Послание Левит, 23 глава. Verset
23-25. Là, on a lecture. 23 stih po 25. Lévite, chapitre 23, verset 23-25. Nous lisons au nom de Jésus. Nous lisons au nom de Jésus. L'Éternel parla à Moïse et dit: parle aux enfants d'Israël et dit. L'Éternel parla à Moïse et dit: parle aux enfants d'Israël et dit: le 7e mois, les premiers jours du mois, vous aurez un jour de repos, publié au son des trompettes et une sainte convocation. Vous ne ferez aucune œuvre servie et vous offrirez à l'Éternel des sacrifices consumés par le feu. Verset 26. Non, soit 25. Alléluia. Amen. Deuxième 7. Chiffre sacré par excellence. Pour la bango sabbat. Brekadia Ciudad. Oya kopambola yo. Tot ya blaga sa. Oya ninga tombola yo. Oya ninga mamalika tanzoto na yo. Khojet na sandi na khaditsa fwa yomtile. Lengela Yesu wana. Te dojen kakrasa akayet de Dieu. Yivona ziva pa koi boje. Mais pour moi c'est une révélation. Сейчас ми по откровению будем. Chiffre 7. Donc sur la troisième 7. Сейчас у нас уже мы затронули третью семерку. Premier 7. Первая семерка. Parfait complet des Écritures saintes. Это полнота и совершенстве Святого Писания. Deuxième 7. Вторая семерка. Chiffre sacré. Освященное. Освященное число по совершенству. La perfection et la plénitude. Совершенствие и полнота. Troisième 7. Сейчас у нас третья семерка. 767. 777. 777. Напишите. Dans les écrits prophétiques. Пророческих писаниях et style apocalyptique и также в откровении revient constamment aussi. Также возвращается сейчас мы будем говорить о откровении, как раз о пророчестве, почему число 7 присутствует, почему последняя семерка на самом деле присутствует. Как раз мы возьмем 7 лет Навуходоносора, потому что это было пророчество по его состоянию. Alléluia. Аминь. Ok. Les 7 juillet, Zacharie. 7 отчей, как раз Захарий, 3 глава, 9 стих. Apocalypse 5-6. Откровение 5 глава, 6 стих. Donc il y a 7 lampes, и также 7 светильников. Zacharie 4-2. Захарий 4 глава, 2 стих. Apocalypse 4-5. Откровение 4 глава, 5 стих. Donc il y a 7 églises. И также 7 церквей. Apocalypse 1-4. Откровение 1 глава, 4 стих. Donc il y a 7 étoiles. И также 7 звезд. 7 anges. 7 ангелов. 7 chandeliers. 7 светильников. Apocalypse 1-20. Откровение 1 глава, 20 стих. 7 esprits de Dieu. Также 7 духов Божьих. Apocalypse 4-5. Откровение 4 глава, 5 стих. Les 7 sceaux. Также 7 печатей. Apocalypse 5-1. Откровение 5 глава, 1. Les 7 cornes. И также 7 рогов. Apocalypse 5-6. Откровение 5 глава, 6 Les 7 trompettes. И также 7 труб. Apocalypse 8-2. Откровение 8 глава, 2 стих. 7 têtes. И также 7 голов. 7 coupes. Также 7 чаш или 7 кувшинов. Если Иисус на самом деле не возвращается по третьей семерке, мы будем потихоньку отворять. Почему 7 лет Навуходоносора? Daniel, Книга Даниил, chapitre 4, verset 16. 4 глава, 16 стих. Когда мы откроем 7 лет, почему в течение 7 лет на самом деле Навуходоносор находился в этом положении? Аминь. 7 слов провозглашения Иисуса на кресте. Но сейчас мы не дойдем до этого. Но Господь не довольствовал. И мы поняли, почему 7 духов, почему 7 Навуходоносора, почему 7... Потому что это есть пророческая семерки. Это то, что должно исполниться в наше время. Аллилуйя. Аминь. То, что написано здесь, как раз поучительное. Это было просто введение. Если тебе что-то непонятно, когда я завершу,
Votre pire dans le monde. Nous y a caché ce type pour nous. Alléluia. Amen. Tout le monde a. Mise sur les 7. 3 Chiffre. Et taillé ce qui se loge. Bon, bah, c'est le développement. Si tu as ce que je puisse faire, Islagénie, activate, nache pas cela. Tout le monde a la première parole. Mais on veut dire ça, Pierre Veslo. Prononcé par Jésus-Christ de la croix. Jésus sans la Christine. Luc. Évangile Truki. Chapitre 23. Verset 34. Première parole. Pierre Veslo. Oh Yesu Masia na kulubakati na ikulusu. Transglasheno Yesus. Voilà kola na ikulusu. Yesu abisi parole de Yesus transglasheno Pierre Veslo. Luc chapitre 23. Verset 34. Verset 34, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Jésus dit, Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Ils se partagèrent ses vêtements en tirant au sol. Première parole. Same Pierre Veslova. Abi Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Est-ce que parole Est-ce que tu es le haut et ça n'a fait bien la puissance? Si vous avez un dossier fort, vous avez été le tout estimé, manche. N'a respect, tout le monde me fait réponse. Pour on va gêner au prochain, tu vas pas venir sur l'Europe. Est-ce que parole sont les coulous sous Père, pardonne-leur. Atiet, il est ce qu'il faut. Est-ce que ils ont la puissance, pesant des fêtes, ils ont eu. La fin de semaine, il mieux. C'est ça, oui. Tu es juste ni les miens. Yes, l'état d'art, tu es atiet. Ça va pas mouler. Ta blague à slavie, tu vas gaspol. Alléluia. Amen. Ils ont copié réponse sur le point. Ils sont si bien attichés. Ce qui est solo parole, on a le fait. Et slova, il n'y a vliani. Si les lois, dossier pour. Bien aimé. Ils sont bons. Pas souble, il y a malu tiga. Tant ils ont mabé. On a aucun ni blague à prier à Nedni. À Moussa Lobby. Vous êtes là, on te salue, on salue le Goya. On se cache dans la cheville, mais al. Les paroles à bien ça soutien. Si vous n'avez pas chigné to blague à prier à Navaslova. Il y a des hommes qui disent qu'on a showbiz. Boje, bagaslujit c'est là j'ai business sans animal avec ça. T'es un relais ça va dans Zambé et ça sous-unité. On est boche ni tout vrai, showbiz c'est sur place. Pitié, boje, потому что show business là grâce Nana pour mina ngaya. Vous êtes dans le cadre de ce rapport. Cinéma ne faut pas jouer. Monsieur Ramon dans le cadre où il y a son beaucoup juste préparer la famille là. Il pas mon ngai. Et ça na très kindaka. Blaga slavit was потому что boje blaga slavit. Pourquoi Jésus Christ pour la papier moko boy. Почему ты на ти Иисуса как простую бумагу? Oko yibi na yo. Ты можешь воровать где-нибудь. Même pivo langue na yo. Даже опьянеть или просто упасть на а ты сюда и на самом деле прославляешь Господа.